Всем привет, вы на канале Польза.нет Live. Всем привет, вы на канале Польза.нет Live. Меня зовут Саня, здесь только подробные обзоры с человеческим лицом и долгие стримы. Сегодня на относительно непопулярный у нас смартфон вы увидите обзор. Почему у нас? Потому что посмотрите, какие продажи у фолдов за рубежом. В той же Южной Корее их просто безумное количество покупают, но не об этом рассказ, а рассказ про то, что вот сейчас вы видите, как я снимаю на основную модуль в течение, получается, 10 минут. Я так снимал, наверное, уже на смартфонах 50. Это лайв-канал, как говорится, для своих, для того, чтобы вы могли оценить, насколько хорошо или плохо то или иное устройство справляется в одних и тех же условиях обстановки. Всю информацию, что вы услышите здесь, разумеется, лучше перепроверить в моем основном обзоре. Сейчас я расскажу вам, в принципе, самое основное, что я заметил за время использования. Этот смарт у меня уже, получается, около 2 месяцев на руках. И фолды непопулярны. Почему? Потому что 1500 или 1500 долларов вы положь непонятно за что. Почему непонятно за что? Основной модуль здесь, да, снимает на уровне S23 Ultra. И да, по большому счету у нас устройство, которое супер-мега флагманское, но с другой стороны, смотрите, с основного модуля на фронталку мне не перейти. Здесь такой возможности нет, потому что ультраширик здесь попроще, чем в S23 Ultra. Если говорить о особенностях, опять же, его великолепных или ужасных экранов, то все то же самое. Те же тапки, только в профиль, космический шим. Шим просто космос. Если говорить о каких-то особенностях из разряда, насколько он не боится пыли и влаги, я его, конечно, утоплю в основном обзоре. Я очень надеюсь, что в отличие от флипа 5 он у меня не помрет, потому что я не уверен, что здесь гарантия работает на него. С флипом 5 я, получается, попал на 70 тысяч. Ну, сейчас он уже 54, во всяком случае, во время распродажи был. И насколько хорош смартфон, давайте потихонечку. Как говорится, сверху вниз. Первое, по поводу комплекта. Как всегда, у Samsung ничего в комплекте нет, кроме кабеля, который не всем будет нужен. Вот так примерно вы сможете снимать великолепный храм. А на ультраширик не перейти, максимум у нас зум 10. И основной модуль снимает, повторяюсь, классно. Я не говорю про зум, я говорю про, в принципе, как он отрабатывает с экспозицией. Вы заметили сейчас, что при повороте тот же Xiaomi 14, он погибал, скажем так, мягко, намного больше. И сейчас я настрою штатив. Штатив у меня жесткий, то есть никакой там стабилизации, как DJI Osmo 5 или 6 нету. И все, как вибрирует у смартфона, это реально так и вибрирует. Для чего нужны такие обзоры? Для того, чтобы вы видели или слышали, как работают микрофоны, видели, как работает камера в одних и тех же условиях у различных флагманов, либо субфлагманов. И даже среднячки и дешевые смарты я тоже так тестирую. Что здесь интересного? Это 1,5 миллиона баллов в Antutu, специальный галаксовский Snapdragon Gen 2, хотя это все те же тапки, только в профиле. Я хочу отметить, что все, о чем я говорю, допустим, те же Antutu, они допилили прошивку, он стал выбивать больше. Если говорить про стабильность 3D-марки в тротлинг-тестах и PC-марке, в PC-марке он выдает больше, чем при начале продаж. По поводу 3D-марка стабильность стала лучше. Если говорить про, допустим, работу в играх, давайте будем откровенны, когда я тестировал, он даже в Твиче не вытянул PUBG в 90 FPS, хотя без Твича, в принципе, 80 FPS он у меня держал. Если говорить про зарядку, она здесь печальна. Вы все прекрасно помните, что Samsung, что яблоки имеют медленную зарядку 25 Вт, и час 20, час 30 у меня заряжается этот смартфон по кабелю. Реверсированные 4,5 Вт, есть беспроводная зарядка. Но, скажем дружно, это один из их фейлов. По поводу веса. 247 граммов, плюс вы будете вешать на него чехол. Возможно, чехол будет с поддержкой стилуса. Стилус, в принципе, немного весит. И это устройство, скажем, следующий уровень после фолда, после ультра. Почему S23 Ultra довольно много используется людьми, которые работают в бизнесе. Фолды используются людьми в основном, которым необходимо
чтения документов. Почему? Потому что экран, с одной стороны, удобней для, допустим, тех же ютубов и подобного. Но, с другой стороны, он идеален для работы с документами. Это факт. Тем более поддержка стилуса, возможность использовать его как тачпад, как мини-ПК и еще много всякого разного в плане операционной системы. То есть у Samsung можно смотреть 554 обзора по поводу того, что они могут. Я, наверное, только через год начал более-менее сейчас до конца понимать, насколько они крутые. В плане ПО они молодцы. Притом это ПО они постоянно допиливают. И есть вещи, которые отсутствуют у их конкурентов. То есть, допустим, та же работа с окнами, мультизадачность в различных приложениях, допиливание этих приложений под это устройство. Это их конек, и лучше в фолдах не делает никто. Да, относительно Galaxy Fold 4, с одной стороны, все говорят минимальные изменения, но с другой стороны, для меня, допустим, я когда Fold 3, 2, 4 ходил и смотрел в магазине, у меня желание отпадало делать обзор на этот девайс. На Fold 5 я сходил в магазин и потом заказал этот смарт, потому что он мне показался интересен. И да, у него получается на внутреннем экране вот эта великолепная и ужасная складка, она видна, но не так сильно, как у прошлых его собратьев. И если говорить про щель, да, это выглядит уже значительно приличнее. Вот сейчас солнце бьет мне в лицо, сейчас солнце бьет мне в спину, и смарт снимает против солнца. Ему, скажем прямо, не повезло относительно его собратьев. Давайте попробуем снимать солнце. 6 минут, сколько весит файл, я потом вам напишу. Есть также возможность на основном модуль снимать 4К 60 FPS, как я снимаю, 8К 24 FPS, 4К 120 FPS отсутствует. У фронталки можно снимать на 4К 60 FPS. Я не скажу, что она волшебная, но самый слабый здесь модуль, конечно, это ультраширик, он как затычка. Если говорить о звучании, звучание здесь классное. Опять же, относительно вибро здесь плохое. По мне, оно довольно слабое. Хотя, опять же, кому что. По поводу ПО, к слову. Во-первых, существует просто море модификаций этого устройства, начиная с глобальных и заканчивая локальных. Перейдем к локальным. Почему локальные полезны, если вы находитесь в каком-то регионе, покупать именно там? Потому что гарантия на экран. То есть где-то замена экрана 30 евро, где-то 50 евро, а где-то вам скажут $600 выкладывай, $500 за замену экрана. У основной части гарантийных сервисов одна бесплатная замена экрана, если это берется региональная прошивка, региональная покупка. Посмотрите форумы, на даже FOPA 130 страниц, посвященная данному устройству. Одна прошивка одно лечит, другая прошивка другое калечит. Где-то 2 eSIM, где-то 1 eSIM. Чем отличается глобалка от неглобалки, почему нужно сохранять чеки, все это там. Но повторяюсь, что надежность этого устройства мной, к сожалению, через флип проверена достаточно. И с гарантией, вот с подобными складными штуками, нужно обязательно разбираться заранее, заблаговременно до покупки. Но по поводу использования данного смартфона большим количеством людей для различных типов задач, это факт. То есть, если кто-то говорит, фолды всех видов умирают, ну да, умирают. OnePlus стали делать, Oppo уже 3-ю линейку делает. Если брать те же пиксели, сделали раскладухи. И я думаю, следующая стадия, это через года 2 сделает яблоко, и тогда это будет мейнстримом. Почему? Потому что это удобно. То есть тебе не надо покупать планшет и отдельно покупать смартфон. Насколько это реалистично в ближайшем будущем? Ну вот уже, пожалуйста, смартфоны, которые фактически обладают всеми качествами планшетного планшета и даже в каком-то смысле ПК. Мощи ему хватает. Играть комфортно, в основном в игры с видом сверху. Если говорить о перегревах, каких-то конкретных глюков, у меня их не было. Хотя у людей встречается разное, говорю, особенно если смотреть на специфику задач. Я читал форумы, там, не знаю, eSIM кому-то не хватает по поводу того, что люди берут пиксели для того, чтобы заниматься программированием. Очень многие на Samsung этим делом занимаются, к слову. То есть Android разработчики. Напишите, если кто-то и правда этим делом увлекается.
И я думаю, что данный смартфон не худший вариант для подобного действия. Если говорить про тактильное ощущение по поводу сенсоров, допустим. Сенсор, датчик экрана здесь работает хорошо. То, что у меня Flip 5 погибло, но я пока его не топил. То есть в обзоре сейчас постараюсь потопить, если соберусь с духом. Потому что потеря $1500 ради 10 тысяч просмотров, которые и так будут, это такое себе. Не особо разумно. Но, как говорится, посмотрим. Если говорить про вау-эффект, как многие говорят, никакого вау-эффекта нет, вообще всем плевать. Да, вы покупаете смартфон для чего? Для того, чтобы как золотая цепочка у вас в 90-е на шее была, чтобы показать статусность или для своего удобства. Никого не слушайте, идите в магазин, флипов, фолдов на распродажах, везде просто навалом, читайте форумы. Если у вас специфические задачи, то это отличный смарт. Если у вас задачи не специфические, абсолютно тривиальные и стандартные, поиграться очень дорогая игрушка вот для игр. Я не совсем понимаю, зачем он нужен людям, которые не используют документы. 11 минут мы поговорили. Не о чем здесь говорить. Почему? Потому что лучшая оболочка у подобных устройств у Samsung, никто ее не повторил. Физически он стал лучше. Понятно, что особой сильной разницы нету. Но вот это как Xiaomi 13 и 14. У меня уже на Xiaomi 14 был обзор. На основном канале тоже особой разницы нет. Даже внешне выглядит очень похоже. Девайсу от меня однозначное да, но только для тех, кто понимает, зачем это надо. Очень классно модуль снимает, как и любой флагман, как и S23 Ultra и подобные ему. Хотя, по поводу цветов, любит он докручивать. Чуть-чуть, но так, чтобы глазу приятно было. И контрастности добавляет чуть-чуть, чтобы вам было приятно. Пишем в комментах, делать ли на подобные обзоры тоже одним кадром, потому что специфическая штука, понимаю. Не забудьте подписаться на телеграм-канал Скидок, взаимопомощи, мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Повторяюсь, девайсу да, добра и удачи вам, дорогие друзья.